Всем добрый день. Был задан вопрос, каким образом можно увеличить, я не знаю, теплоотдачу, наверное, камина. Не то, что увеличить. Во-первых, мы этот печь-камин рассматривали давно, и поэтому для нее это было все специально уже построено на стадии строительства дома. Был сделан такой портал из кирпича. Вот. В стене была сделана кирпичная труба, куда уходит. И получается, что дом мы отапливаем только ночным тарифом. У нас электрокотел и теплые водяные полы. А днем запускаем печь-камин, которую топим на одну закладку. Когда все прогорает и сам камин уже начинает остывать, кирпич прогретый, градусов, наверное, до 45, и он отдает свое тепло дальше. Еще портал несет такую особенность, как защита, наверное, мебели там, я не знаю, будут шторы, которые нельзя будет ставить возле камина, и поэтому портал он несет вот такие две функции. Так вот сделанный был, таким образом, не знаю, кому как. Меня это все полностью устраивает.